Всем привет, это начало моего влога. Вот. Трэш, я болею. Вот. Я сейчас умываюсь. Пенкой. И вот таким спонжем. Типа, да. Да. Трэш. Сейчас я еще пену. Обожаю пену. Типа, тут, конечно, есть такая хрень. То есть, ей тоже можно умываться. Как это сказать? Типа, ей тоже можно как и спонжиком пену. Блин. Здесь тоже можно как бы спонжиком. Типа. Я болею, вот. У меня жесткий кашель. Поэтому, сори, если я буду на видео кашлять. Вот. Сегодня я не знаю, что будет. Сегодня будет больной влог. Завтра, скорее всего, тоже. Вот. Тут я еще сейчас буду, короче, чистить зубы. Время 11. Пон. Переоденусь. Ну, я буду как бы в домашнем, да. И помоюсь вот этой хренью. Ну, там, короче, пудра. Ее чуть-чуть мочишь. Вот. Ее чуть-чуть мочишь. И получается, короче, какая-то жидкость. Короче, ой, блин. Короче, вот. Сейчас я умоюсь и опять подключусь к вам. Вот. Раз. Включили отопление. Мне осталось, кстати, только зубы почистить. Жестко болею. Мне осталось только зубы почистить и переодеться. Поэтому у нас теперь дома, типа, да. Мы включили отопление, и у нас дома теперь тепло. А так, если честно, я спала под пледом и толстым одеялом. Классно, блин, вообще. Есть ли магазин? Вот. Даже не спрашивайте, почему у меня такая так будет на протяжении всего видео стоять камера, потому что мне так удобно. Вот так вот мне неудобно, потому что так не очень. Вот. То есть так удобнее. Погнали. Лайк. Вот. Я не знаю, что снимать. Поэтому, если вам этот влог зайдет, ставьте, пожалуйста, лайки. Да. Я не знаю, что мне снимать. Типа, либо фан кей-поп, там всякие эдит, либо Ани и Щук. Потому что у меня был еще канал один такой. Ну, короче, был еще один канал. Там мне там, короче, очень сильно было. Там прям вообще было очень много подписчиков. Там более 290, что ли. Но мне купили новый телефон, и я не смогла зайти на тот, на аккаунт. Я даже помню, типа, пароль. Я могу подписаться. Ну, если я вспомню этот, как не пароль, блин, ник, то я, скорее всего, зайду, подпишусь и оставлю ссылку, наверное. Ну, вот. Я надеюсь, вам понравится. О, господи, да. Это трэш. Ой, я редко болею просто. Типа, я болею очень редко. Я не знаю, почему я с бухты-барахты заболела. Хотя я болею очень. Реально, прям последний раз я болела ветрянкой в 3 классе. Сейчас я в 5. Вообще трэш. Короче, сейчас я переодеваюсь. И не обращайте внимания на срач, это же влог. И мы будем, короче, заправлять мою кровать, там убираться. Постель у меня, если честно, говно. Да. И я просто я сегодня проснулась, знаете, как мне плохо было. Это вообще капец какой-то. Вот. Поэтому давайте сейчас я быстро переоденусь. Штаны и блестючая футболка, чтобы хотя бы мне чуть-чуть поднять настроение. Погнали.
одеваемся. Короче, я уже переоделась. Да, я поела перед этим. Мне сейчас надо помыть посуду. У меня утром вообще не было ничего, ни вкуса, ни запаха. И вчера не было ничего, ни вкуса, ни запаха. Просто я только сегодня, то есть такая, опа, решила поесть. Решила съесть этот. Забыла, блин, как называется. Решила съесть. Почему-то они здесь лежат. Решила съесть киви. Вчера съела, он был какой-то горький, у меня не было вкуса, просто соль. И я сегодня решила еще съесть. И я такого не себе вкус понравился, что ли. Он такой сладкий был и вкусный. И мама скоро должна приехать. Вот. Если что, у нас полный холодильник всякой еды, сладких йогуртов. Вот. И мне сейчас еще посуду разобрать и помыть. Вот. Я ускорю сейчас, да. Типа, я просто ускорю этот момент, и все. Типа, зачем? Погнали. Все. Я как бы разложила. Сори, я не умею подкладывать звук. Вот. Поэтому слушайте эти трески. Погнали мыть посуду. Лайк. On bodies like just a slow dance. 자 오늘 밤이야 난 속을 품은 꽃네 혼을 뺏어나. Я помыла посуду. Да. Сейчас тут возьму ножницы и скотч. Потом еще дневник моего брата и пошли. Ручку. Забыла взять ручку. Ё-моё, началось. И даем это все ему, кроме скотча и моих ножниц. Мне нужно, да, обязательно. Мне нужно учить English. Тут пипец. Погнали заправлять кровать. Я опачки. Про бальзам забыла. Трэш. Надеюсь, что я не пойду в понедельник в школу. Вот. У меня есть даже игрушки Blackpink. Да. Тут чису.
Мне подруга подарила. Я такая, нихера себе, что богатая, что ли? И даже я настолько не богатая, как ты, блин. Ой, я такая, я тебе там всего лишь канцелярию подарила, а ты... А мне еще и карточки подарила. О, Господи, испугалась. Я такая, ты что, миллионерша? Ты что, вообще что ли? Мать, ты что? Она такая, ну а что? Я такая, да ничего, просто спасибо, типа. Знаете, как я счастлива была. Тут вот Дзенни, Роза, Лиса и Дженни. Еще у меня есть уточка. Фан-фан. Она с Нижнего Тагила. Прикиньте. То есть мы живем вообще даже не в городе. Мы живем даже не в городе. Мы просто живем в каком-то поселке, который я очень люблю. Да. Я, ну, типа промышленная, да? Угу. Промышленная. Нет, я не помню. Я тупой. Девочки, я тупой. Вот, смотри. Я сплю вот типа под пледом, который я сейчас вытащила. И под вот этим толстым одеялом, который я сейчас... Который синеньким, да. Вот. Сейчас я сложу плед. И положу игрушки. Я начала слушать Stray Kids, мои ультрагруппы. Это Blackpink, Stray Kids, G-Idol и Lee Seraphim. Энхуйпен. Да, вот. Если что, потом, если вы захотите, я могу, ну, если вообще будут еще влоги, ну, то я, наверное, сделаю обзор по квартире. Я не хочу сегодня убираться вообще как-то. Или в понедельник мы будем убираться. Лучше в понедельник. Трэш. И так мы убираемся по воскресеньям. Да. Но сейчас у нас это не получается. Потому что мы ходим в гости каждую неделю, типа по воскресеньям. Вот. Сейчас я положу свою книгу, там закладку на стол. Блин. Так, это сюда. Маску. Она мне самому брату. Просил. Типа, ёбана. Ну, в жопу. Да. У него там просто какой-то трэш. Вот. И не знаю, что мне еще поделать. Вот. Блин. Да ё-моё. Я не знаю, что мне еще поделать. И не знаю, на что обзор. Типа, давайте как бы подумаем, да? Ага, обязательно. Полотенце надо сложить мое. Пошлите. Я болею, я в носках и в тапочках. Зашибись. Иду. И плед. И гуся еще убрать. Вещи мокрые. И еще у нас включили отопление. Ну, короче, блин. Испугали. Напугали, блин. Представляю, что. Моя одноклассница. Убираются они, походу, сегодня. Странно. Ну ладно, нет, не странно. Трэш. Как же сложно болеть
Положу сюда. Да. Все. Ноги туда. Тоже туда. Да блин. Все, лежи. Ладошки. Так, я беру, чтобы выдвинуть и положить. Как это выдвинуть? Ой. Выдвигаем. Теперь принесем полотенце. Тут темно. Да. Все, вырубись. Это хрень вырубить. Окей, спал. Что это за фигня? Пошлите. Выключись. Ладно, все. О, выключилось. На этом мой влог закончен. Я надеюсь, вам понравилось. Да. Я болею, поэтому такая озвучка, типа... Ну, как бы... Можно... Ну, я сейчас буду его, наверное, монтировать. Наверное. Если у меня сил сейчас хватит. Вот. Ой, ударила. Я не знаю, что мне еще поснимать. Поэтому давайте. Это, если что, наверху у меня одноклассница живет надо мной. Это они там сейчас пылесосят. Понятно, да? Вот. Если... Давайте сделаем так. Если вы хотите... Ну, ладно, я выпущу 3 видео. Кей-поп. Ну, это кей-поп. А не щук. Там видео. И тогда сделаю... Ну, в течение 3 дней. То есть сегодня, завтра. Сегодня 2 видео. То есть кей-поп и вот это видео. Вот. И... То есть... То есть сегодня будет шортс и видео вот это. И завтра же я не пойду, типа, в гости. Завтра видео будет с Аней и Щук, Димасом блогом. В понедельник я после школы сделаю видео еще, типа, гачу. Либо сегодня будет гача. Я еще не врубаюсь. Вот, у меня вообще ничего не думает, потому что я болею. У меня вообще ничего не думает. Вот. Поэтому давайте всем пока. Спасибо за просмотр. Я надеюсь на ваши лайки и хотя бы комментарии. Потому что у меня еще нигде не было комментариев. Даже лайки. Типа нету комментариев вообще. Ну, там просто видео набирают по 13 лайков. Всем спасибо за просмотр и пока!